девочки, мальчики, всем доброго раннего утра. У нас уже тут снежок лег. Вот такая погода. Время 7:30 утра. Я иду на остановку и чувствую ветер. Хорошо, я одела шапку и шарф. Прям хороший ветер. И как ни странно, опять полетел снег. Вот сейчас шла, только снега не было. Жду троллейбус. Я уже подъехала к работе. Вот только на днях все таяло, плюс 16 было. Я думаю, что во многих городах такая погода. То плюс тепло, то холодно со снегом. Даже снег немножко похрустывает. Так, ребята, ну все, хотела вот показать старый КСО. Вот такие, видите, они у нас низкие, широкие. Здесь раньше наличные были, сейчас только безналичные. Безналичные и СБП. Укажите количество пакетов. Видите, пакеты спрашивают сразу, надо или не надо. Там не надо, либо надо. Но можете выбрать, допустим, вот маленький, надо. И просто так он у нас, почему я тогда засомневалась на новых КСО. Видите, сразу карту у нас не приложишь. Надо оплатить, нажать, а потом здесь видно будет. Скидка пенсионерам, карта лояльности, банковская, СБП. Вот карту, потом только, видите, она появляется. Не как на новых КСО сейчас. Вот, поэтому сейчас я просто удалю. Господи. Сейчас тоже с администратором разговаривали. Будет у нас 6 КСО, они же узкие. Как-то расширяться будем. Вот. Стойку информации там сдвигать. Ну, короче, много чего в магазине будет изменений. Вот. Но она говорит, заранее ты не переживай за старшего кассира, посмотрим, что будет, потому что на них тоже как бы на администраторов все взваливают, и не очень им тоже это нравится, все это дело. Так, я сейчас закрываю уже кассы, снимаю отчеты. Товару дофига везут, как будто, знаете, не сокращение магазина, потому что там будут по многим товарам сокращать, короче, а везут столько палетов, как вне себя, блин. Так, я уже дома. Хочу поругаться на таксистов, девчонки, не обижайтесь, мальчишки. Потому что я знаю, у многих мужья работают в такси. Яндекс у нас корпоративное такси. Так, я пока убираю, с вами поболтаю. И уже, знаете, много раз так делали. Вот заказываю такси, да, для сотрудника.
Смотрю, стоит время на месте. Думаю, подозрительно. Ну, то есть сейчас опять точно не приедет. Это я уже заметила сколько раз. Время стоит, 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 а потом как будто там 3 минуты, по-моему, дается бесплатного ожидания. И раз как будто уже поездка, потом как будто человек сел, поездка идет, поездка закончена, и, ну, как предприятие должно деньги, да, получается. Это уже вот несколько раз такая фигня. На самом деле такси не приехало. Начинаешь писать ему или звонить, трубку не берет. Потом такой пишет, ну, типа, вы отмените. Да, здрасте, сам отменяй. То есть, чей косяк? Кто не приехал? Вот. Пишешь службу поддержки. Либо он вообще не отвечает, таксист. Служба поддержки прям работает четко. Вот реально. Прям четко. Вот, они перепроверяют заказ, и на самом деле этой поездки не было таксиста. Зачем берете тогда заказы? Я ничего понять не могу, блин. Мы также торопимся домой, хотим. Чтобы не ждать 150 раз такси, там, вызывать. Вообще не понимаю. Либо там они где-то не успевают, либо что-то еще. И я также сижу, заказываю для сотрудников такси, на это трачу время, хотя я могла бы уже главную кассу посчитать, то есть там, ну, какие-то отчеты сделать. А я трачу на это время с переписками, заново вызывать такси. Блин, мне также хочется домой. Вот, честно, злюсь, не могу. Сейчас хочу кофейку. Из-за этого домой приехала, ну, позже. Причем порядком. Потому что пока человеку перезаказала такси, ну, блин, не могу это. Так что сегодня немножко еще вам на работу показала. Ну, немножко разнообразие для влогов. Сейчас домой-то ехала, уже, как сказать, такого ветра нету, и снег растаял. Погода вообще не пойми что. Маруся, скажи на завтра погоду. Во вторник, 25 марта, в Новокузнецке будет минус 4 градуса. Ощущается как минус 10. Облачно, небольшой снег, сильный ветер. Осадки не прекратятся до конца дня. Утром минус 8, вечером минус 6. Почему у нас? Марусь, на воскресенье, 23 марта, скажи погоду. К сожалению, я не могу предсказать погоду, но могу поделиться, что в Воронежской области на воскресенье 23 марта ожидается сухая и с легким морозом. Марусь, мы в Новокузнецке. Туда долго добираться? Это далеко? А ты где находишься? Дома. Ну, я тоже дома. Я тоже. Ведь дома так классно. Конечно, кто бы спорил. Я не спорщица. Ну, слава богу. Ура! Я рада, что мы пришли к пониманию. Угу. Так ты погоду скажешь на 23? Разумеется. Просто спросите меня о погоде в вашем городе. О погоде в Новокузнецке. Сейчас в Новокузнецке минус 3 градуса, ощущается как минус 7, переменная облачность. Снег начнется ночью. Опять снег. А утром Смотрите, завтра? опять снег пошел. Красиво, да? Очень. Елку можно наряжать? Почему вы так решили? А елку можно наряжать? Наряжаем рождественскую елку. Ну, до Рождества-то еще далеко. Это верно, далеко еще.
Ой, господи, с Марусей не соскучись. Что-то даже дома ни одной конфетки не осталось. Тут какая-то у меня шоколадка есть. Темный шоколад. Как раз кофе. Что, Пашка сегодня ничего не готова, что ли? Я с собой больше брала, который вот на днях варила. Не знаю, завтра тоже будет больше брать. Пашка завтра тоже на работу. Не знаю, что он будет завтра есть там, в принципе. Может, сосиски отварит. На гарнир что-нибудь сготовить. Ой, не знаю, пусть что хотят, то и готовят, блин. Короче, вот такие дела, девчонки. Поругался на таксиста. Просто уже это не первый раз. Служба поддержки быстро отвечает. И еще, знаете что? Присылает промокоды. У меня уже накопилось 2 промокода по 200 рублей. До этого у меня тоже был промокод. Это вот, прикиньте, да, вот 3 косяка уже. До этого был промокод. Вот когда мы кофемашину покупали. Когда мы покупали там в феврале. Или в конце января, уже не помню. Или 2 февраля, что-то такое. И обратно, короче, на такси поехали. Всего 1 рубль заплатили. Я еще, помните, говорила. Нифига мы сэкономили. Был промокод 200 рублей. Как что такая ерунда. Ладно, мои хорошие, на этом я заканчиваю. Всем спасибо, что со мной. Вот. Спасибо, что пишете мне. Общение. За все спасибо, что поддерживаете. Все, мои хорошие. Я сегодня что-то так устала. Я целый палет раскатала. Хотя я могла бы больше, наверное, по товару раскатать. А на кассу дергали то одни, то другие. Вроде кассиров хватало. И не сказать, что для субботы у нас сегодня было народу много. Я говорю, у нас палетов навезли до херища. Завтра еще как с приемки, как она правильно, дебаркада называется, вывезут еще палеты. Вот. Такие дела. Все. Всем пока. До завтра, мои хорошие. Пока-пока.